Лето, лес, пожары. Почему они возникают? По каким причинам? И кто в этом виноват? Ассаламу алейкум, добрый вечер, дорогие друзья. Это программа «Актуальная тема» на телеканале «В войнах». И директор департамента лесного хозяйства, Министерства природных ресурсов и охраны окружающей среды Лёма Тушаев. Маршал, я рад приветствовать вас снова в нашей студии. Программа «Актуальная тема» на телеканале «Война». Мы с вами встречались где-то года 3-4 назад. Да, по другой теме, конечно, но встречались. Ну, и говорили о лесном хозяйстве тоже. В области лесного хозяйства вопрос был. Хорошая передача, живой разговор получился. Рад опять присутствовать на вашей передаче. Ну и сегодня тоже. Надеюсь, что так оно и будет. Живой разговор. Да. И мой первый вопрос. По неприятной, я подчеркиваю, неприятной традиции весна 2023 во многих регионах России сопровождается масштабными лесными пожарами. В мае на территории Российской Федерации имеются крупные очаги природных пожаров. Это и Омская, Курганская, Свердловская, Тюменская, Амурские областя. Напряженная ситуация. Да, скажем сразу, вы это знаете, наверное, лучше меня. Наблюдается такая ситуация и в других регионах. И тут мой вопрос. А как у нас с пожарами? Какова ситуация у нас в Чеченской Республике? Ну, у нас на сегодняшний день, как и последние годы, стабильная ситуация по предотвращению лесных пожаров, возникновению лесных пожаров. Да, действительно, напряженная ситуация, мы его и по телевизору видим, мы и постоянно с Федеральным агентством лесного хозяйства проводят совещания разного уровня, и там слышим огромные цифры, сколько очагов потушено, сколько пожаров лесных, там и крупные лесные пожары очень большие, мы видим, и страдает и население, и населенные пункты горят. Да, действительно, там сложная ситуация, но, слава Аллаху, у нас вот эта ситуация миновала. В первую очередь, я скажу, это усилиями наших работников лесной охраны, которые ежедневно данную ситуацию мониторят, осуществляют патрулирование лесов, предотвращают. Ну и работы, которые лесными подведомственными учреждениями области лесного хозяйства выполняются, тоже дает свой эффект. Да, на сегодняшний день. Есть ли очаги пожаров на территории Чеченской Республики? Ламали, не то, что на сегодняшний день. Или опасность возникновения таких очагов? Опасность, она всегда есть. Всегда есть? Всегда есть. Но некоторые, наверное, думают, что наши леса не могут гореть. Да, горят-то не сразу леса. Горит, сначала поджигает где-то кто-то траву сухую, и потом этот пожар переходит в лес. На сегодняшний день у нас, не то что на сегодняшний день, последние 5 лет, с 2015 года, на территории Чеченской Республики, имеется в виду на земле лесного фонда, не допущено ни одного лесного пожара. В течение последних 5 лет? У нас не было пожаров, не было таковых? Как таковых не было, да. Это подчеркивается и Федеральным агентством лесного хозяйства, который уполномочен федеральный орган, и руководством республики. У нас вот эта вся работа, которая в совокупности и муниципальным образованием, и МЧС, и с лесными органами, учреждениями проводится, оно положительный результат нам дает, и нас вот эта ситуация миновала. И на сегодняшний день тоже опасность, я повторяю, всегда есть, потому что у нас, вы знаете, посещаемость населения горных районов, отдых, туризм, все это наоборот, увеличилась нагрузка, рекреационная. Соответственно, приходится и работу активизировать нашим работникам. И тут у меня такой вопрос. А вот какой период Чеченской Республики считается пожароопасным сезоном? Пожароопасным сезоном. И какие риски возникновения пожаров существуют на этот период? Я бы подчеркнул, особенно летом. Кто чаще всего виноват в этих пожарах? Человек или сама природа? Вот такой вот вопрос. Хорошо, я понял ваш вопрос. А если по рельефу разделить территорию Чеченской Республики, можно разделить на 3 части. Равнинная часть республики, предгорная и горная часть. Вот на равнинной части и предгорной части основная опасность у нас может возникнуть весной-летом. Но в основном горная часть может гореть у нас круглый год.
и осенью, и зимой. Потому что, вы знаем, заросшая трава в горных, да, вот, вершинах, все это бывают разные причины возникновения. То гроза, то по вине человека, или же там разные ситуации, может там все гореть. Но опасность возникновения пожаров, да, если ее не предотвращать, не проводить профилактические работы, она всегда есть, я повторяюсь. Поэтому мы постоянно проводим работу с местным населением, профилактические мероприятия, да, выступления в телевидении, выставляем разные ролики о том, чтобы беречь лес, чтобы население каким-то образом Кто осторожно... виноват в основном? В основном Человек или виноват природа? бывает и человек в первую очередь, да. И все-таки человек? Человек, да, бывает в первую очередь, да. У нас грозы не так часто бывает, мы знаем, да, чтобы и такие, чтобы возникновение пожара было не как там в Западной Сибири или там тундра обычно бывает, в основном тоже там вот эти причины бывают. У нас по вине человека в основном получается. Лёма, Да. вы Если даже сказали- возникало раньше, да. Вы сказали профилактика. А в чем заключается данная профилактика? Что должен знать житель Чеченской Республики? В первую очередь, когда он посещает лесной массив, когда он посещает водоемы. Что он должен знать? Какая профилактика тут должна работать? В первую очередь, гражданин, который имеет право по лесному кодексу посещать леса, да, лесной кодекс, он на землю лесного фонда основном, который применяется, у нас в данном случае идет речь о лесном фонде, Да. который находится в федеральной собственности, имеет свой правовой Ну режим. где водоем, там и лес. Да, ну да, по в основном. Да, да, правовой режим. Но лес, люди-то могут понимать, что и лесопарки, все это в лес, понимаете. У нас речь идет о земле лесного фонда. На разных земельных участках, на разных лесных участках свой правовой режим, мы знаем. Хорошо, да. что это подчеркнули. Да, И, свой правовой режим. Значит, свой подход и свои требования. итак, Правилам пожарной безопасности в лесах установлены единые требования. Там, в том числе для граждан, для органов исполнительной власти, для органов местного самоуправления, которые необходимо соблюдать. При посещении леса, да, для заготовки древесины, для сбора недревесных лесных ресурсов, да, орехов, грибов, там, плодовых, ягодных ресурсов, да, гражданин Чеченской Республики в первую очередь должен соблюдать правила пожарной безопасности. Оно заключается, нельзя бросать, ну, открытый огонь применять, да, вот костры, или же мангалы устанавливать, или же бросать окурки, горячую спички, можно сказать, да, вот, должен соблюдать элементарные вещи, да, вот, которые необходимы в том числе, и он должен соблюдать. он просто должен беречь лес, и да. себя И в себя. лесу. В первую очередь себя и лес тоже. Пожароопасный сезон настал Да. уже. Службы противопожарной безопасности полностью готовы к данному сезону? И будет ли введен противопожарный режим? Так это называется? Так называется. Будет он да. введен? И что он даст, если его ввести? Вот противопожарный, ну, имеется пожароопасный сезон Чеченской Республики, Да. на земле лесного фонда у нас установлен приказом Минприроды Чеченской Республики, это полномочия Министерства природных ресурсов, с 1 марта 2023 года. Ежегодно практически с 1 марта. Да, это со дня схода снежного покрова, там, когда устанавливается немного теплая погода, тогда и вводится Сразу вводится? сразу вводится пожароопасный сезон. До этого ведется подготовка к пожароопасному сезону. Проверяются все лица, использующие леса, да, лица-пользователи, арендаторы. Проверяется, готовится техника, оборудование, все под пожароопасному сезону, проверяется, в каком состоянии техника, достаточно ли количество. Разрабатываются сводные планы тушения лесных пожаров. В первую очередь разрабатывается сводный план во всех лесохозяйственных, во всех лесничествах. У нас на территории Чеченской Республики 15 лесничеств, которые в разных 15 районах, да, в каждом районе, ну, есть лесничества, которые 2-3 района охватывают, но 15 лесничеств на территории Чеченской Республики. Утверждается лесохозяйственные регламенты, в котором описывается все то, что какая техника будет привлекаться, какое оборудование будет применяться. Это стандартный регламент. Стандартный регламент, да, который утверждается Министерством природных ресурсов. Потом на основании тех 15 лесохозяйственных этих планов тушения лесных пожаров разрабатывается сводный план тушения лесных пожаров, который утверждается главой Чеченской Республики.
после согласования с Федеральным агентством лесного хозяйства, федеральным органом исполнительной власти, уполномоченной области лесных отношений. Там указывается тоже, какие мероприятия будут проходить, сколько минерализованных полос, все предусмотрено, да, и все в единое целое сведено, и он утверждается главой Чеченской Республики. И на основании этих документов, и на основании лесного плана Чеченской Республики, и на основании доведенных защиты бюджета проектировок средств и проводится противопожарное обустройство лесов. Вот хорошо, что сегодня вас пригласили мы в эту студию. И тут тогда вот такой вопрос. Так. Как в муниципальных образованиях подготовились к пожароопасному сезону? Есть ли сложности? Вот муниципальное образование, вот я повторяюсь. Как у вас отношения на местах? Да, 15 лесничеств, да, Да. на землю лесного фонда. Согласно правилам пожарной безопасности леса, да, там пункт 10, который единый, я повторяюсь, требования установлены для всех органов государства, органов местного самоуправления, органы, те лесопользователи, имеется в виду, собственники земельных участков, которые прилегают к земле лесного фонда, должны проводить противопожарное обустройство своих территорий. Должны? Должны, да. Обязаны. Делается? Обязаны. Делается, но где не делается, вот, да, вот где вот какие-то упущения, проводятся мероприятия, в том числе и МЧС, да, в рамках своего надзорного мероприятия, и наши государственные лесные инспектора. Но это полномочия муниципалитета на землях, прилегающих к землям лесного фонда. Там минерализованная полоса должна быть не менее 1/4 метра, да, 1,40 м. Или же на ширине полосы 10 метров должны быть от горючего материала, там, от сухой травы, все должно быть очищено. Это граждане, повторяюсь, органы местного самоуправления, органы государственной власти, иностранные граждане, которые имеют в собственности земельные участки, прилегающие на землю лесного фонда. Но нашим министерством, да, нашим подведомственным учреждениями на землю лесного фонда проводятся ежегодно мероприятия по охране лесов. Оно предупреждение лесных пожаров называется, да, которое подразделяется на мониторинг пожарно-опасных лесах и тушение лесных пожаров. Это ежедневное патрулирование наших лесных пожарных, да, где-то 370 маршрутов, по эти 370 маршрутов патрулируют. Ваши, да, в лесах? В леса, да. Это только пожарные сторожа у нас. Пожарные сторожа? Сторожа, да. Хорошо помимо пожарных сторожов у нас есть... Пожарные сторожа. Сторожей у нас есть еще государственные лесные инспектора в лесничество, которые по своим маршрутам уже ведут надзорные мероприятия, в том числе проводят лесную охрану. Они тоже по определенным маршрутам проводят патрулирование лесов, уже выявляя лесонарушителей, да, или лиц, которые нарушают правила пожарной безопасности леса. И на них уже мы ведем работу. До этого, да, противопожарное обустройство лесов в чем заключается, Ламали? Это создание лесных дорог на землю лесного фонда, где свободно может проехать пожарная техника. Целая инфраструктура. Да, целая инфраструктура. Пожарной безопасности, да, можно так говорить? Безопасность, да. Это дороги в основном строятся сначала подъезд к водоемам, там, да, где можно было в случае возникновения пожара. И чтобы техника могла проехать. В том числе вот эти дороги, которые в рамках вот этой противопожарной безопасности строятся, но и используются, конечно, и нашими лесными инспекторами, и лесными сторожами, которые проводят мониторинг на своих техниках, да, лесопатрульные техники. Плюс реконструкции дорог, которые ранее были, эксплуатация лесных дорог. Ежегодно более 300 километров создаются минерализованные полосы. Это не менее 1,40 м, ну, 1,40 м, да, не менее 1,40 м, делается опашка на землю лесного фонда прилегает, чтобы предотвратить пожар, который приходит к земле лесного фонда. Вот тот положительный результат, да, в том числе Чеченская Республика, подчеркнем, это совокупно все достигнутые показатели, да, недопущение ни одного пожара более 5 лет. Именно из-за того, что мы не ждем, пока лесной пожар перейдет. Мы предупреждаем. Мы предупреждаем и предотвращаем это дело, да. Сначала хорошие профилактические мероприятия, и тут ждать, пока пожар разгорится, да, или потом, пока он распространится,
Наши лесные инспектора своими усилиями, да, которые имеют навыки, сторожа уже многолетний опыт, да, по этим вопросам, которые проходят ежегодно, в том числе наши учебные заведения. И в Пушкине у нас есть повышение квалификации, мы направляем постоянно туда наших работников. Вот с помощью всей этой работы, проводимой колоссальной работы, вот и достигается такой результат. Если вот этот вопрос как бы на самотек пустить, я не обвиняю никого, что кто-то, да, там, возможно, может быть и климатические условия, но у нас тоже эти же климатические условия, да, мы знаем, засуха у нас постоянно бывает, да, вот летний период, август, сентябрь, а в горной части у нас постоянно может гореть. Но если говорить о практической части, первыми горящую траву в поле, скажем так, видят обычные жители. Вот как можно остановить огонь до приезда пожарных? Видит человек возгорание, что делать? Как тушить? И тушить ли вообще до приезда пожарных? Я бы не рекомендовал бы нашим гражданам хоть кому-то тушить лесной пожар самостоятельно. Да. Есть обязанность, есть, я повторяюсь, требования правил пожарной безопасности в лесах, и никто не отменял правила охраны труда или жизни, здоровья человека. Лучше сразу сообщить, лучше, позвонить. Да, сообщить экстренные службы в первую очередь. Если у него есть номер, да, до 112, там он дозвонится до кого-то. 112. Мы знаем, пожар – это неуправляемое стихийное бедствие, да, он может, человек постарается, может его попасть в неприятную ситуацию, может пострадать, может здоровье сделать. Экстренный номер телефона 112. Да. 112 экстренная служба может, но может также позвонить в нашу диспетчерскую службу. Номер? Номер, код 8712 22 49 84. Это Еще раз, 80, для наших телезрителей, 29 49 84. Это наш номер городской специализированной диспетчерской службы. Есть номер федеральной единой лесной охраны. Это 8 800 194 20. И туда можно позвонить. Можно и наш номер Минприроды Чеченской Республики, горячую линию, да, 22 39 64. 3 номера, любое время, если позвонят, они работают. Пожароопасный сезон, он в круглые сутки работает, вот этот специализированная диспетчерская служба, и номер федеральной лесной охраны. Спасибо, спасибо за эту информацию. К сожалению, время нашего эфира заканчивается. Очень интересно, актуальный, а это самое главное, разговор. И моих два вопроса. Многие жители считают, что палы травы полезны для почвы, что потом на месте сгоревшей травы прошлогодней будет плодородная земля, обогащенная золой. Есть такое мнение. Это правда или заблуждение? Это, я скажу, это неправда, да, заблуждение, грубо так не будем говорить, но непонимание человека не может быть, он незнание свое, он может вот так видеть. Потому что никогда не было, чтобы горячая трава приносила какую-то пользу почве. Помимо почвы там есть и микроорганизмы, есть, мы знаем, насекомые, которые могут также пострадать, и которые по охране окружающей среды также нужно как бы вести охрану, да, охрану. Объекты животного мира, которые питаются тем же самой травой, тем же самым микроорганизмом. Жизнь, фауна, флора, мы знаем, она связана. Это единое целое, это экологическая система. Хотя А к чему может привести вот это неконтролируемое выжигание сухой прошлогодней травы? Вот мы видим результат выжигания, вот в те области, которые вы сказали, там, наверное, я думаю, так большинство случаев может быть из-за этого. Понимаете, люди стараются в своих хозяйствах поджечь траву, там старую траву брать. Навести порядок, да, скажем так. Потом тут быстро ветер, все, непредвиденная ситуация, пожар быстро может распространиться. Не успел оглянуться, а уже да. А там хвойные леса. Целый пожар. Там хвойные леса, в основном у нас бывают низовые пожары, да, а там верховые пожары, это все переходит, потом это неконтролируемое. Верховые пожары, это поверх деревьев? Поверх деревьев. Я правильно вас понял? Да, да, верховые пожары, да. А это намного опаснее, чем... Конечно, намного. Его тушить сложно, да. И быстро распространение тоже сложное. Тут наземное мы можем как бы и мин-полосу сделать, опашку быстро сделать. А если верховой, он может ветер переносить, даже бывает через водоемы, он даже переходит на другие участки. А какая предусмотрена
ответственность за несоблюдение требований законодательства в области пожарной безопасности. Вот так скажу. Да, в области несоблюдения правил пожарной безопасности в лесах, вот последний период, в этом году вообще ужесточены, штрафы повышены, чтобы граждане нашей Чеченской Республики знали. Раньше, год-два года назад, если штраф был за несоблюдение на граждан 500 рублей, там 1000 рублей, на сегодняшний день штраф за нарушение правил пожарной безопасности в лесах от 15 до 30 тысяч на граждан. На должностных лиц это от 30 до 40 тысяч. Шашлыки можно жарить в лесах? На землю лесного фонда шашлыки не рекомендуются. Не рекомендуют. Граждане могут посещать лесной фонд, да, земли лесного фонда, имеется в виду леса, общее понятие леса, да. Есть отведенные места в рекреационной зоне, в черте города, да, парки, лесопарки. А вот земли лесного фонда, я повторяюсь, имеют свой правовой режим. И только в отведенных местах? Да, в отведенных местах. Но для этого использование лесов, да, участок должен быть предоставлен в аренду или же постоянно бессрочное пользование. Просто прийти в лес, да, и жарить шашлыки уже как бы нарушение. нельзя. Да. Но даже если в отведенных специальных местах, это места, где можно жарить шашлыки, да, вот лица, использующие леса, арендаторы возьмем, или для туризма какую-то деятельность ведет в соответствии с законодательством, уже только на специально отведенных площадках, где вокруг должна быть минимизованная полоса не менее 0,5 метров, это 50 сантиметров, не менее, да, но при этом после того, как они свою отдых завершили, им нужно полностью потушить, залить водой, набросать землей. Это обязательно. Да, Я почему этот вопрос задал? Лето у нас на дворе, лето. Да. Сейчас все на природу рванут, к водоемам, в лес. Людям хочется отдохнуть. И тут главное соблюдать правила пожарной безопасности. Одним из принципов лесного законодательства является не нанесение вреда окружающей среде, охраны окружающей среды и вреда здоровью человека. И сейчас уже точно последний вопрос. В завершении нашего разговора хотелось бы, чтобы вы еще раз озвучили для наших телезрителей несколько советов, чтобы избежать пожара. Прошу. Ну, в первую очередь я бы обратился к жителям Чеченской Республики, чтобы они соблюдали элементарные правила пожарной безопасности, которые необходимо также соблюдать у себя в хозяйстве, в доме. Да? Это, мы знаем, не бросать окурки в лесу, да? не разжигать открытые костры, не в отведенных местах. Также быть как бы с пониманием относиться к тем работникам лесной охраны, которые могут прийти, сделать замечание, если там что-то делается. Так, нарушение, ответственность, мы знаем, на граждан, если 15 тысяч рублей, это на сегодняшний день это весомая сумма для граждан, которым пришел, чтобы чисто отдохнуть, да, и из-за своего незнания законодательств мог там разжечь костер, а потом этот костер мог, как и другие регионы, если, не дай Аллах, чтобы меры безопасности надо соблюдать. И все. И все, да. И все. Спасибо. И все будет нормально. Спасибо. Спасибо, что пришли, ответили на наши вопросы, высказали свое мнение. Спасибо. Удачи. Спасибо вам, что пригласили. Эту тему актуальная, как мы знаем, очень важная для республики, для населения. Рад был присутствовать на вашей передаче. А на сегодня это все, дорогие друзья. Это была программа «Актуальная тема» на телеканале «В войнах». И директор департамента лесного хозяйства Министерства природных ресурсов и охраны окружающей среды Чеченской Республики Лёма Тушаев. И напоследок, дорогие друзья, не болейте, будьте здоровы и соблюдайте правила пожарной безопасности.